Женщина, в самые трудные времена ты не требовала к себе снисходительности. В твоей слабости таилась великая сила. Женщина, все победила она, боль и усталость, и смерть, и разруху. Женщина, девушка, мать и сестра. Сколько ей горя и счастья досталось. Пусть продолжается праздник весны, и ничего ей не надо на свете. Только бы не было в мире войны, только счастливыми были бы дети. Но война была в памяти народной, навсегда остались годы Великой Отечественной войны. И, пожалуй, самой трагичной в эти годы была судьба женщины, провожающей на великую битву своих сыновей, солдат минувшей войны, а потом долгие годы ожидающие их возвращения. Женщина и война — понятия несопоставимые. Женщина, дающая и сберегающая жизнь, и война, отнимающая эту жизнь, единственную и неповторимую. Я сына родила не для войны. Не для войны букварь ему давала, тревожилась, гордилась, тосковала, всегда влюбленная, как мать, готовая и штопать, и мечтать, и ждать скупых нерасторопных писем с какой-нибудь окраинной стороны. Я сына родила не для войны. Еще вчера звонкий голосок, а ныне жизненный босок. И где-то в мире солнечном блуждает угроза смерти, голода и тьмы. Работают холодные умы. Я сына родила не для войны. Прошли годы, а женщины снова изо дня в день совершают свой невидимый подвиг. Рожают, растят, поднимают на ноги своих детей, воспитывают их добрыми, трудолюбивыми, любящими. Но в мире опять неспокойно. В разных концах планеты возникают горячие точки. Война в Афганистане оказалась в 2 раза длиннее Великой Отечественной войны. Мальчишек вырывали из обычной жизни и бросали в ад. 18-летних мальчиков, 10-классников. Жизни прожить без черных дней, но в час беды и в час бессилия вы не кляните матерей за то, что нас они родили. Им не дано предугадать все, что детей их ждет на свете, но всякая на свете мать желает только счастья детям. Баюкая детей грудных, от века матери мечтали, чтоб не споткнулись дети их, чтоб на пороге не упали. И ни одна на свете мать, какими ни были б мы с вами, нам, детям, не желала стать ни жертвами, ни палачами. Пусть многое не привелось им обрести самим когда-то, они мечтали, чтоб жилось и детям вольно и богато. И если это не сбылось, кто-кто, а мать не виновата. Поэтому и в черный час, когда наш путь тернист и труден, клясть матерей своих не будем за то, что породили нас. Какой бы ни была суровой жизнь, но сердце матери, ее ласковые, не знающие устали, материнские руки остаются символом
всего самого доброго на земле. Мне говорят, что слишком много любви я детям отдаю, что материнская тревога до срока ставит жизнь мою. Ну что могу я им ответить? Сердцам бесстрастным, как броня. Жизнь мною отданная детям сильнее делает меня. Мне все, и счастье, и горение, и те шальные соловьи. За это чистое горение спасибо вам, сыны мои. Какой бы трудной ни была жизнь, но женщины России всегда достойно выполняли свое земное предназначение. Держа светильники зажженные, шли до конца на Божий глаз. Святой Руси, святые жены, с икон глядящие на нас, равноапостольная Ольга, первоугодница Иисей, монахини, княжны, о сколько святых заступниц на Руси! Какие бури и метели, людскую зависть, гнев и злость. Им о душе, а не о теле, родившим потерпеть пришлось. В духовной битве пораженный враг отступал от них не раз. Святой Руси, святые жены, молите Господа о нас. Одни за веру жизни отдали, другие в подвиге святом терпением Богу угождали, трудом, молитвою, постом. Мгновением пронеслись столетия, но не забыв земли родной, вы были с нею в лихолетье, глотком воды в духовный зной. И ныне век наш